Здравствуйте, друзья! Сегодня я вас приглашаю в индийской кухне и расскажу вам, как готовится индийский роти. И покажу, как готовятся овощи и рис. Роти– это неотъемлемая часть индийской кухни. Ее готовят почти каждый день в каждой семье, и именно она заменяет хлеб на столе миллионов людей. Для приготовления роти нужно совсем немного пшеничная мука, вода и цепочка соли. Иногда добавляют немного масла или теплого घी, чтобы тесто стало мягче, но это не важно. Сначала замесивают упругое тесто. Этот процесс очень важен. Чем лучше вымешано тесто, тем вкуснее получится роти. Тесто накрывают и дают ему немного отдохнуть. Затем берут небольшой кусочек теста, раскатывают его скалкой в тонкий круг. Индийские хозяйки делают это очень быстро и ловко. После того лепешку кладут на горячую сковороду, которую здесь называется тава. Сначала обжаривают с одной стороны, затем переворачивают. Иногда роти слегка надувается, превращаясь в мягкий воздушный шарик. Это считается признаком мастерства. Готовую роти подают горячей, с овощем, бобовыми блюдами или карри. А если добавить немного масла, घी сверху, вкус становится еще нежнее. Вот так просто и красиво раздается традиционный индийский хлеб роти. Он объединяет поколения и всегда напоминает о домашнем тепле. А еще вы можете увидеть, как варится и обжаривается рис с добавлением соли, перца, помидоров, просто куркумы и некоторых специй. И, наконец, вы можете увидеть, как готовятся овощи. Сегодня овощи – это баклажан, картофель, томато и специи, которые нарезаются, смешиваются и готовятся. Это очень вкусно, если приготовить и съесть теплым. А вы попробовали роти и овощи? Напишите в комментариях, с каким блюдом вы хотели бы его попробовать. А если нет, то приглашаю вас на ужин на своей кухне, если кому-то интересно. Спасибо за просмотр. Встретимся в следующем видео.